Европейский суд принял свое решение ⁇ Слово за украинской властью ⁇ Выйдет ли Тимошенко на свободу, мы пытались узнать на улицах Киева. Я думаю, что они не заинтересованы выпускать их, э, Тимошенко. Хотя большинство народу, вот я сама вчера приехала из Одессы, мы все одесситы тоже, хотя у нас большинство регионалов, все равно все хотят, чтобы освободили женщин. Не всегда есть оправдание, почему это сделано. Они найдут оправдание, почему. И они посадили, и найдут причины масса. Это далеко не первое подобного рода предупреждение из Европы, если говорить в контексте европейской перспективы Украины да, на нынешнюю осень. А, так что, власть сама по себе, как говорится, Европа сама по себе. Я думаю, должна отреагировать, конечно. Соборяд? Отреагировать должна как-то. А не там помню. посмотрим в СМИ. Я думаю, что послушать а сделать не сделать, им не выгодно. Выпустить Юлю им не выгодно. Что и надо, то власти сделают. А как, как думаете, освободят ее наша а. власть? Я, Или думаю, я думаю, что нет. То есть не послушают решения Евросуда, которые… А было. у нас же в стране не соблюдаются законы, поэтому, в принципе, да, не послушают. Ей придется отреагировать, потому что все-таки уже как бы и дело затянулось, и в принципе как-то надо какие-то делать выводы. Я думаю, что им просто приходится. Им не хочется, но придется это сделать. И я думаю, что это в положительную сторону. Мне кажется, надо ее выпускать. Ну, так я говорю, так как она пока под да, навряд ли в законность вообще в этом государстве. А, а что касается Тимошенко, я думаю, пока эта власть, которую представляет Яныкович, будет в Украине, до тех пор и, э, Тимошенко будет. Сама власть заинтересована, чтобы это сидела.